Друзья, приветствую всех электриков и не электриков, тоже вот делаю ремонт в хрущевке. Кто-то до меня уже здесь прокладывал медный кабель, вот, я разобрал стену, плинтуса поснимал, вот там вот такие вот скрытые, так сказать, распаечные коробки. Хочу показать вам, это относится к любителям ВАК. Вот здесь вот скруточка просто, медные кабеля. Не знаю, еще ее не разбирал. Вот. А вот тут вот ваги стоят. Посмотрите, какие красивые, с дыркой. Сплавленные в одно целое. Тут медь, медная жила и алюминиевая вместе. Ну, видимо, соединили. И вот так это красиво выглядит. Но я так понимаю, что они тоже еще плюс еще и красированы, эти розетки дальше. Так что вот так пользоваться вагами. Вот. Комок оплавленной пластмассы. Всем спасибо за внимание.